граница Польской Народной Республики и Советского Союза. Каждый год здесь тепло и радушно встречает гостей из Ольштинского и Эльблонского воеводств. Это стало традицией. Польские и советские школьники летом отдыхают вместе на побережье Балтийского моря, в пионерских лагерях Светлогорска и на Куршской косе. Торжественный подъем флагов. Как много солнца и улыбок. Это мир. Как много новых знакомств, новых друзей. Это мир. Как тепло и ласково Балтийское море. Пусть всегда оно будет морем мира и дружбы. Сегодня они за парками и часто вспоминают о том, как дружно жили под одной крышей и мирным небом Балтики.